Бедный человек. Я приехал сюда, не на Запорожце, как есть, а на двух машинах. Значит, один он предстоял без номеров в машине, я сам в выражаю, когда мне сказали, что ты едешь туда, приедет на 600 на Мерседесе, все. Я был директором завода, который я когда-то в свое время купил. У меня свой бизнес, который находится там. Значит, поэтому говорит, я здесь денег не зарабатываю, но я зарабатываю здесь, даю возможность людям возможность заработать. И когда я стал директором шахты в 2004 году, я сразу прогнал сюда то, опер директора, которого аналогов не было ни у кого здесь на Волыне, могу сказать так. Значит, чтобы я отвечаю на, на, камеру. Приехал сюда, на Опелес, который я потом продал начальнику добычного участка. Значит, и он по сей день на нем ездит. Но у меня свой бизнес. Я был директором завода могу сказать, от меня свой завод был. Значит, один 2500 тысячи квадратных метров, другой 1700 квадратных метров. Значит, где была сама своя ДК, сама, все, заправочная станция, все. Ну, так получилось по воле судьбы, что я сюда говорит, приехал, продал. Бизнес остался, люди остались там, они сейчас работают. Значит, я могу сказать, отвечая на вопросы, потому что очень скромно. То, что у меня говорит, сама там я дачу себе построил. Ну, мы что это не задача, на которую можно говорить, она должна была гораздо... Ну, я был, я бачу, да. это Да, это гораздо должна была быть лучше, но мне этого достаточно, мне там три спальни, там кусочек земли, который я купил, сам, и решил,